Ну я не купаюсь на городському пляжі, тому що там грязно, дуже дуже грязно і там такий запах не дуже. Взагалі там не купався. Там раніше було, в принципі, грязніше. Потім, коли спустили його, там ще більш-менш так почистили, але ну, все одно грязно. На дубово ще раніше, коли можна було, там, там добре було, а на нашому міському то не хочеться на купити. прошлом летом ходила, да, достаточно часто, с детьми ходили с компанией. В этом году, к сожалению, нет, но... вообще я считаю плохо, что нету такой возможности, потому что когда есть время отпуска, а в родном городе нет возможности загорать покупаться. Загорать, чтобы не купаться, ну, мне, например, лично сложно, потому что жарко и хотелось бы, чтобы был водоем доступный. Грязная вода, выловили трупы, палочку кишечную нашли. Ну, честно говоря, даже даже не захаживала в этом году на пляж. Ну, как-то вот ищем альтернативу, да, вот как бы в ближайшей местности. Ну, пока пока нет. На пляж я не хожу, потому что санитары не рекомендуют. Я не хочу рисковать своим здоровьем. Нарушечной, на, на дубовом. Мне кажется, там чистее вода. На моря езжу. Одесса. Не ходим, потому что там грязно. И есть информация, что недавно был сделан какой-то выброс опять же воды. Вот. И везде предупреждения там есть, что купаться нельзя. Почему-то люди это все игнорируют. Но мы не ходим купаться на пляж. Или, или в море, или на Днестре. Все. выходить на сегодняшнее солнце, это тоже очень опасно. Еще плюс оно с водой этой грязной, то чревато последствиями. Нет, разве что позагорать, но не купаться. Потому что я не хочу рисковать своим здоровьем, и мне, если честно, мерзко. Я не туда купаться в Хмельском. Я езжу на Днестре на купаться. Азовское Черное море, по возможности. Я, в принципе, купаюсь, да. Ну, я слышал, что были какие-то выбросы. Ну, в принципе, на пляже много людей, купаются ну, дети, куча детей, родители. Так что я не думаю, что там что-то очень серьезное. Это не первый год, когда там саннопидин станции там предупреждают, что купаться нельзя, и все такое, что-то находят время от времени. Ну, за все время у меня каких-то серьезных... Последствий как бы не было. Стараюсь купаться не на пляже, а где-то в других местах, потому что все-таки ну, лишний раз рисковать тоже вроде как бы не хочется. В Стувчинце ездил недавно купался. Там вода более-менее хорошая.